Да, вот вы можете не рожать, если не можете ухаживать за ребенком. Рожать мы будем, рожали, рожаем, рожать будем, естественно, и все мы разные. Но прозвучала такая фраза: вы вводите недолеченного ребенка с остаточными явлениями и лающим кашлем. Ребят, ну нельзя же так вот на всю публику демонстрировать свое невежество. Вот вы знаете, вот либо котлета, да, либо мухи, либо шашечки, либо ехать. Лающий кашель – это одно. Это серьезный симптом текущего, яркого, опасного заболевания – лающий кашель. А вот остаточные явления – это уже совсем из другой оперы. Это ребенок здоров, у него просто остаточные явления. А температурный хвост 37,1, 37, 37,2 может тянуться до месяца после вирусной инфекции.